75 відсотків саме стільки мешканців Німеччини виступили за те, аби урівняти одностатеві пари у шлюбних правах разом з різностатевими. Це дослідження інституту ЕМНІД. Громадські вирішили дізнатися, як ставляться кияни до цієї статистики та як вони вважають, чи потрібно легалізовувати ЛГБТ шлюби. Брак довжний определено. Учитыває то, що якщо не буде браків у е... пол пар, не будет того наслед... Ну, наследования. А тот человек, который прожил э, с другим человеком, ну, например, много лет, не достанется, не... не, достанется ничего. Вот Все одно. Мы еще не пришли к тому, чтобы нормально воспринимать вообще ЛГБТ. А когда все начнутся к этому как-то более-менее нормально относиться, тогда уже можно было бы. Если это нигде не пропагандировать, то почему нет? Пускай люди живут как хотят. Я добро ставлюся. Люблять, хай любляться. Все. Мы мы мату одну статовешлюбичий начинаем Можно, наверное, по-русски. Я думаю, что каждый человек волен делать со своей жизнью, что он считает нужным. И мне кажется, что одностатевые, так же, как и наши обычные шлюбы, они должны быть. Цивилизованные люди давным-давно должны были с этим смириться. Ну, такая жизнь у нас. Так должно быть, наверное. Я, в принципе, к этому явлению отношусь нормально, если это меня не касается. То есть, легализировать это, мне кажется, не нужно. Но если им так нравится, ради Бога. То есть, я имею в виду... У мене пані, да? Я до цього ставлюся абсолютно нормально. Те, що на що людина сама зорієнтована, те вона собі, скажімо, і в житті вибирає насильство її робити, чи чи, скажімо, обмежувати чимось. Це їх своїх право вибору на здоров'я.